Волшебная арка. Там, где холм заканчивался, и большой поляной причем, там был прекрасный вид на весь город. Там обычно любил стоять или сидеть прямо на траве путешественник во времени. Путешественник был непроницаемым для глаз и обычно не разговаривал с людьми, чтобы не изменить течение времени. Поэтому люди, да, я совершенно забыл про телефонную трубку в стороне, и вы ничего текста не слышали, да? Начиная сначала тогда. Волшебная арка. Там, где холм заканчивался большой поляной, там был прекрасный вид на весь город. Там обычно любил стоять или сидеть прямо на траве путешественник во времени. Путешественник был непроницаемым для глаз и обычно не разговаривал с людьми, чтобы не изменить течение времени. Поэтому люди совершенно спокойно ходили мимо него, не замечая путешественника. И путешественник почти их не замечал. Ему нравился просто сама картина. Город в дымке, двигающиеся троллейбусы и спешащие по своим делам люди. Но прогуливающиеся люди на самом холме, как правило, ходили размеренными, походками и бывали приятными, и бывали приятным монотонным зрелищем для его глаз. Но однажды он познакомился с одним мальчиком. Ему понравилось, что этот мальчик не был похож на других детей, он не пожирал самодовольно конфеты возле своей мамаши с сумкой, а бродил один по полю и время от времени присаживался на корточки и разглядывал то каких-нибудь муравьев, то какой-нибудь осыпавшийся цветок одуванчика. Это все, конечно, неизвестно во всех подробностях. Известно, что они подружились с путешественником. И известны из рассказов мальчика некоторых совместные игры. Одна из первых историй, из тех, что потом мне рассказал мальчик, вполне может называться «Волшебная арка». Потому что мальчик прямо так и говорил: мы с ним заколдовали арку, и она стала волшебная. Она изменяет цвет города, говорил он. Если хотите знать, то один раз пройдешь под этой аркой, потом смотришь на город, и все дома розовые. А другой раз пройдешь под аркой, и все дома в городе зеленые. А третий раз пройдешь, и перламутровые, а потом голубые, а потом белые. И так до бесконечности.